Всем привет, друзья! Меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь. И сегодня у нас будет обзор и тест печи камина Дунай. И начинаем мы, как всегда, с технических характеристик. Высота модели 123 сантиметра. Ширина 71 сантиметр. Глубина 53 сантиметра. Мощность печи 11 киловатт, что позволяет ей отапливать площадь до 110 метров квадратных. Диаметр дымохода 150 миллиметров. АОТ 11.0, он же Дунай, это вертикальный печь-камин эллипсообразной формы, выполненный из стали с футировкой из шамота и вермикулита. Но обо всем по порядку. И начнем мы с внешних особенностей. Помимо уникального современного дизайна, первое, что бросается в глаза, это большой размер стекла. Давайте его с вами замеряем. Высота в данном случае составляет 50 сантиметров, ширина стекла 36 сантиметров, диагональ 62 сантиметра. При этом стоит заметить интересную особенность. Само по себе стекло плоское, но благодаря правильно сконструированной дверце и конструкции самого камина создается впечатление, что стекло изогнутое. Очень интересный такой визуальный эффект получается. Снизу мы также можем наблюдать дверцу. Если мы открываем, то нашему взгляду предстает достаточно большой вместительный отсек, который может служить для хранения розжига, дров, либо средств, служащих для обслуживания камина. Чуть выше мы можем видеть две независимые регулировки, которые у нас отвечают за приток воздуха в камеру сгорания, который поступает извне. То есть у камина есть функция притока воздуха извне. Это в свою очередь плюс, так как камин для горения не использует воздух из помещения. Также важной особенностью модели является ее высокая отопительная функция. То есть в данном случае вся печь-камин представляет из себя единый большой такой конвектор. Как он работает? Снизу в этой же камере у нас имеется два канала, отвечающие за приток воздуха. Они располагаются по бокам, имеют достаточно большие пазы, то есть осуществляют приток воздуха в большом количестве. Далее, когда воздух попадает в эти каналы, воздух, естественно, идет из помещения, в нашем случае холодный, то есть он подходит снизу. Он проходит через весь корпус, через весь кожух, за которым у нас собирается достаточно высокая температура в момент, когда модель эксплуатируется, и уже потом он выходит сверху, через специальные отверстия. Да, и сзади у нас также находится ряд конвекционных пазов, 6 штук. И также с задней стороны мы можем видеть вот такую заглушку. При необходимости она вырезается, убирается, и у нас появляется возможность подключения дымохода с задней стенки, а не сверху. Наверх ложится в этом случае специальная заглушка, которая идет в комплекте с печью-камином. Чуть ниже у нас имеется еще одна заглушка, она в свою очередь уже отвечает за приток воздуха извне, то есть она тоже при монтаже при необходимости удаляется, если у нас приток воздуха будет, например, с улицы, и сюда устанавливается приточка. Возле самого патрубка у нас также есть здесь зазор, через который также теплый воздух, пройдя через весь корпус, выходит, за счет чего модель способна за короткий промежуток времени отопить комнату или пространство, в котором она находится. Это что касается внешних особенностей. Ну а сейчас, друзья, настало время окунуться во внутренний мир Дуная и перейти непосредственно к камере сгорания. И прежде чем мы поговорим о самом внутреннем мире, мы скажем пару слов о самой дверце в этот самый мир. Что она из себя представляет? Это стальная дверца, где у нас по всему контуру проложен керамический шнур. Он проложен как и по контуру фиксации двери, так и под самим стеклом. Все это нам обеспечивает герметичное закрытие и отсутствие излишнего подсоса воздуха, что непосредственно хорошо сказывается на процессе горения. И раз уж мы заговорили о дверке, то нельзя пройти стороной функцию очистки стекла, которая находится на самой дверке. Осуществляется это следующим образом. Нельзя полноценно увидеть, но вот здесь вот по бокам, с задней стороны, находится два канала стальных. Через эти каналы у нас поднимается воздух. Воздух приходит снизу, идет по герметичным каналам. Поскольку каналы выполнены из стали и они находятся внутри камеры сгорания, они хорошо нагреваются, и, соответственно, воздух, который идет по ним, он также хорошо нагревается. То есть он нагревается до высокой температуры за счет не просто того, что канал находится внутри камеры сгорания, а за счет того, что канал еще у нас и высокий, то есть он имеет достаточно большой размер. Воздух нагревается и потом подается вот в этот паз. Собственно, когда дверка закрыта,
воздух у нас проходит через этот паз, и благодаря вот этой направляющей пластине он у нас идет вдоль стекла. То есть создается воздушная шторка из горячего потока воздуха, который не позволяет саже, копоти оседать на стекле. За счет этого стекло остается чистым. Это что касается системы очистки стекла. Далее чуть ниже, начнем мы снизу, будем подниматься вверх, у нас имеется зольный ящик. Что про него можно сказать? Он есть, это здорово, прежде всего. Второе, он достаточно вместительный, то есть такого зольного ящика хватит, не на одну протопку. Далее уже переходим непосредственно к камере сгорания. Здесь у нас имеется колосник. Вот такой вот литой, чугунный, тяжелый колосник квадратной формы у нас располагается на дне печи камина, на дне камеры сгорания. Отложим его в сторону, и теперь мы можем достать футировку, которая располагается на дне. В данном случае это шамот, толщина 25 мм, то есть 2,5 см толщина футировки. При этом важный момент в том, что, во-первых, футировка будет служить долго, потому что температура у нас, основная температура, она вся поднимается вверх, низ обычно не нагревается, но в любом случае важный момент в том, что ее всегда легко извлечь. То есть если нам необходимо ее заменить, никакие инструменты нам не нужны. Нам достаточно достать зольный ящик, достать колосник, и вот, собственно, всю футировку мы можем выложить. В данном случае, если мы говорим о шамотной футировке, которая располагается на дне, то она у нас состоит из из 5 элементов. Сейчас мы их все благополучно достанем. Интересный момент, то есть футировка, которая лежит на боковых частях, она толще. То есть если та была, которая спереди, 25 мм, то здесь у нас 32 мм. То есть на порядок толще. Вот я привожу, вы можете увидеть, насколько отличается толщина. Далее у нас идет футировка вермикулитовая. Она у нас защищает боковые стены, корпус. И чтобы достать ее, предварительно необходимо снять пламя-отсекатель. Это делается также без каких-либо инструментов, подручных средств, просто руками аккуратно берем и снимаем. Без каких-либо затруднений. Пламя-отсекатель представляет из себя стальную пластину по толщине 5 мм. И важный момент, пламя-отсекателя здесь два. То есть это первый. Если руку снова запущу туда, там будет еще второй. Доставать мы его не будем, потому что это сделать уже чуть труднее, да и необходимости в этом нет. Суть в том, что система дымоудаления здесь более сложная, за счет чего больше тепла остается именно внутри камина, а не уходит в дымоход. И это, несомненно, плюс. Вместо этого мы с вами достанем футировку вермикулитовую. Делается это также руками, без каких-либо инструментов, что еще раз говорит о простоте обслуживания камина, которая не требует ни каких-то специальных девайсов, инструментов, ни отдельных специалистов. Если вдруг вам нужно поменять футировку, вы без проблем с этим сами справитесь. Это очень удобно. Толщина вермикулитовой плиты в данном случае 25 мм. 25 мм у нас плиты, их у нас 5 штук также. Сейчас мы их аккуратно достанем, сложим. Кстати, важный момент. Две боковые плиты у нас выполнены с отверстиями. Эти отверстия у нас отвечают за дождь дымовых газов. То есть эти же отверстия дублируются в самом корпусе. Именно к ним подводится воздух от непосредственно притока извне, если мы его подключаем, если не подключаем из помещения. То есть он подводится на эти отверстия. Каким образом, я думаю, мы постараемся это посмотреть, когда достанем всю футировку, какая там система подвода воздуха. Сейчас первым делом нужно извлечь из камеры сгорания весь вермикулит.
Собственно, мы достали всю вермикулитовую футировку, и если вы еще не знакомы с таким видом футировок, либо сомневаетесь в ней, у нас есть отдельное видео, посвященное именно вермикулиту. Ссылка на видео будет в описании под данным видеороликом. Там мы не просто обозреваем сам материал в качестве футировки, но также проводим испытания. И вы можете там, собственно, убедиться, что в качестве защиты основного корпуса этот материал подходит очень хорошо за счет своей низкой теплопроводности. Что касается регулировки притока воздуха, имеется, две регулировки основные. Дополнительно у вас будет являться шибер, который будет устанавливаться в дымоходе, шиберная заслонка. Как это работает? Сзади у нас есть отверстие для притока воздуха. Оно со стороны задней стенки. Мы его за счет кожуха не увидим. Далее у нас там имеется камера. Камера распределения воздуха располагается вот как раз вот в этом промежутке, из которого у нас выходят два язычка регулировок. Один язычок у нас отвечает за подачу воздуха непосредственно на дожиг дымовых газов. Каким образом воздух попадает на дожиг дымовых газов? Когда он заходит в первую камеру распределения, у нас имеется там два канала стальных металлических, таких как швеллера, которые прикладываются к корпусу и провариваются. По ним воздух поднимается и, собственно, напрямую у нас попадает уже в камеру сгорания. То есть, когда у нас швеллера, сам корпус хорошо разогреваются, когда воздух проходит по ним, и вот за счет того, что разогретый корпус, разогретый вот этот канал, успевает разогреваться и воздух, который поступает через эти отверстия, соответственно, тогда у нас начинает работать дожиг дымовых газов. Что касается второй регулировки, она отвечает за приток воздуха под колосник. То есть, если мы убираем зольный ящик, мы можем видеть справа, здесь, канал, через который воздух поступает под колосник. То есть, подача воздуха на стекло, она у нас остается открытой постоянно. Потому что понимаете, что перекрывать подачу воздуха на стекло нелогично. Если мы перекрываем, стекло сразу начинает закапчиваться. Сейчас мы подснимем, покажем. Через кожух это не очень удобно, но сможем увидеть сам канал, который подает воздух на дожиг дымовых газов. Итак, раз уж мы смотрели канал, который подает воздух на дожиг дымовых газов, нам необходимо было снять верхнюю крышку. Собственно, вот такая она из себя представляет, тоже снимается без каких-либо специальных инструментов, просто руками, также и ставится потом она просто руками. И вот мы ее сняли, что мы можем лицезреть? Все, что, собственно, визуально открывается изначально нашему виду, если мы смотрим на камин, это своего рода конвектор, который в первую очередь делает печь-камин максимально практичной за счет того, что она очень быстро прогревает помещение. Второе, он снимает температуру с основного корпуса, грубо говоря, с камеры сгорания, где происходит горение, где самые высокие температуры. То есть, что нам в результате дает вся эта установка? С одной стороны, мы получаем максимально эффективную отопительную печь-камин за счет того, что она прогоняет большой поток, большой объем воздуха в минуту, который и прогревает. С другой стороны, она сама себя охлаждает. Основной вот этот корпус, где происходит горение, камеру сгорания, со всего этого снимается температура, и поэтому тот факт, что модель выполнена из стали, никак негативно, по сути, не сказывается на ее свойствах, потому что, с одной стороны, мы уже говорили, у нас вермикулитовая футировка, с другой стороны, у нас снаружи постоянный обдув идет активный. При этом сам патрубок дымоотводящий, он все же выполнен из чугуна. То есть, поскольку на нем собираются из-за дымовых газов высокие температуры, на нем уже на самом, как вы видите, обдува нет, по сути. Он выполнен из чугуна, что очень практично, правильно. Это что касается еще раз конструкции корпуса. Что касается момента, когда нам нужно ее поставить назад на место, у нас просто, кстати, для ориентира есть вот такие втулки, а здесь есть пальчики. Одно с другим совмещаем, все как в жизни. Собственно, и все. Верхняя крышка установлена на свое законное место. На этом, собственно, мы его сейчас будем собирать и идем растапливать печь-камин. Ну что, друзья, настало время проверять Дунай в работе. Сейчас мы произведем растопку, естественно, поработаем с пирометром, посмотрим, какая у нас температура будет на стенках, на дымоходе, и покажем все это вам.
Прошло порядка 30 минут с момента розжига, и что говорить, вы сами все видите. То есть горение, которое мы получаем, это, ну, фантастически, очень красивый эффект. За счет того, что у нас большая площадь стекла, мы можем видеть пламя во всей его красе. Кроме того, из плюсов, которые, скажем так, я сразу не заметил, но уже ощутил в процессе использования, это то, что если вот сравнивать Дунай с другими вертикальными печами-каминами, то относительно вот других моделей у него достаточно вместительная топка, то есть можно за раз сразу положить большой объем древесины, что делает эту модель наиболее практичной. Данная модель, ну, замечательно станет, независимо от того, что или у вас дом, где это большая гостиная, либо это просто дача, которую нужно полноценно отапливать. Эта модель и в первом, и во втором случае подойдет идеально. В первую очередь, как камин, создавая атмосферу уюта и тепла, он будет выполнять эту функцию замечательно за счет того, что вы сами видите, какое большое стекло, какой красивый эффект горения. Во-вторых, он без проблем действительно сможет отопить даже самые такие большие пространства, то есть те 11 киловатт, которые заявлены, они оправданы. Вот. И если мы говорим о холодной даче, он без проблем ее обогреет. И важно то, что если опять же мы говорим, допустим, о даче, да, или о домике каком-то дачном, он это сделает в максимально короткие сроки. Сейчас нам осталось еще что? Снять температуру снизу, и интересно посмотреть, какая у нас на выходе из конвектора будет температура, да. Для этого мы возьмем пирометр, 180 градусов, а если опустимся вниз, то всего 37 снизу, то есть как и должно быть. Снизу температура минимальная. И на конвекторе посмотрим. Примерно где-то в этой области у нас порядка 200 градусов. То есть вот если мы поставим вот так вот руку, мы прям чувствуем, как поток горячего воздуха, действительно горячего, бьет в руку. То есть это говорит о том, что конвектор работает эффективно, и помещение, в котором будет находиться печь-камин, оно будет максимально эффективно, быстро прогреваться за счет такого воздушного способа нагрева. Что касается еще момента вот выбора топлива. У нас выбора как такового не было, нам пришлось использовать сосну, то есть хвойная порода дерева, при этом она влажная, то есть это не сухие дрова, поэтому сначала у нас стекло немного закоптилось, и можно видеть в уголках небольшие элементы копоти, но когда камин полноценно разгорается, в принципе копоть выгорает. Вот. Но если бы мы использовали как положено лиственные породы, при этом если бы они были несколько сухие, проблем с копотью на стекле не возникло бы в принципе. И это очень важно, учитывая, что стекло у нас действительно большое. Очень важно, чтобы с такими большими стеклами функция очистки стекла работала полноценно. И здесь она работает. Ну что же, друзья, стоит сказать, что печь-камин Дунай оправдала все возможные ожидания. Большое стекло, большая мощность, возможность сделать большую полноценную закладку дров, красивое горение, хорошая функция очистки стекла, которая действительно работает. И немаловажный момент, о котором мы не упоминали, это цена. По-настоящему доступная, удобная цена, которая позволит данной модели найти себя не только в доме, но и действительно на даче. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментарии под видео. Если вы захотите приобрести данную модель, можете обращаться в наши салоны Минска, Гомеля. Вся информация также будет в описании под видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч!